Сейчас я сниму кое-что смешное. Вы готовы посмеяться? Раз, два, три. Простите за разговоры на заднем фоне. А ты знала, что Коко поклонник супергероев из комиксов? Он ведь и сам настоящий супергерой. А это важно? Здравствуйте, малыши. Приветик. Здравствуйте. Ой. Куда едем дальше? А давайте поедем обедать. Опять Это- макароны? Простите за разговоры на фоне. Едали. Вчера. Куда же тогда поехать? Может, в магазин? Магазин – это такое полезное место, где можно купить всякие продукты. Надеюсь, вам было смешно. Всем пока. Простите за шум на заднем фоне.